Dancing is what to do. Dancing's what make I do. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Лет 5 назад глубокой ночью раздались непривычные мне 4 коротких звонка. Говоря, меня это несколько насторожило. Живу я далеко не на первом этаже, и сам факт того, что кто-то поднялся среди ночи ко мне неизвестно зачем, дал повод проигнорировать звонящего. Благо, мои окна выходят во двор, и я могла с легкостью проверить, кто сейчас выйдет из подъезда. Я простояла у окна минут 15, но никто так и не вышел. Но и звонков больше не было. На третий день, помню, я кому-то рассказывал эту малоинтересную историю с ночными звонками, и я очень хорошо запомнила, как в конце повествования я сказала, наверное, эта смерть дверью ошиблась. Мои собеседники посмеялись, а меня внезапно охватило чувство тревоги. Мои собственные слова прозвучали как-то жутковато даже для самой себя. Ночью того же дня снова раздалось 4 коротких звонка. Это меня уже не на шутку напугало. А вместе со страхом перешла мысль о том, что мне все это кажется. Тем не менее я двинулась открывать дверь, но как и в прошлый раз с дверью никого не было. На второй день я снова не спала в то время, когда кто-то 4 нажал на кнопку звонка. В этот момент я как раз выходила из ванной, чем наделала много шума. Даже если не шума, то тот, кто находился с другой стороны входной двери, наверняка понял, что дома кто-то есть. Я с опаской прислонилась к глазку, но, к своему удивлению, не увидела на лестничной клетке абсолютно никого. Я даже отважилась открыть дверь и выглянуть в пролет, никого. На 4-й день вечером ко мне зашел один знакомый с просьбой помочь починить его мобильный телефон и просто пообщаться. Мы засиделись допоздна, и этот знакомый стал свидетелем звонков от неизвестного невидимого гостя с другой стороны. В момент, когда дверь позвонили, я копалась в его мобильнике. Тогда я сделала вид, будто очень увлечена работой и не заметила звонков. Сам же покосилась на своего товарища и стала наблюдать, услышал ли он этот звук. Ведь если нет, то следующим же днем я отправилась бы к врачу. Но товарищ прекрасно все услышал. «Кто это к тебе в такое время?» — спросил он. Пожав плечами, я вновь аккуратно подошла к двери. Разумеется, там никого не оказалось. Товарищ, в отличие от меня, был не из робких, и сказав, сейчас разберемся с этими шутниками, побежал вниз по лестнице. Тогда я видела его в последний раз. Нет, он не пропал без вести, не погиб при странных обстоятельствах. Он просто нарвался на пьяную и агрессивную компанию, которая избила его до полусмерти, а через несколько дней он скончался в больнице. Самое жуткое во всей этой истории было то, что после этой трагедии всякие звонки прекратились. И до недавнего времени я об этом не вспоминала. Пока вчера ночью не раздалось 4 прерывистых звонка.